Вчера э, председатель комитета, э, ближайшее лицо премьер-министра э, э, Яценюка, Иванчук, позволил себе обнаглел до предела, до предела и на своем комитете какие-то измышления мой адрес. Он представляет группу, которая является символом коррупции для украинцев. Я хочу, чтобы проверили его обвинения или других обвинений мой адрес, и потом проверяли их, проверили их сами. Я очень доверяю Национальному антикоррупционному бюро, в отличие от прежних органов, которые всегда были существовали в Украине. Это новое начало, новое бюро, люди набраны по правильному принципу и, и думаю, что у них не будет никаких тормозов расследования коррупции высокого уровня, высочайшего уровня. Это одна из первых справ, как я понимаю. По крайней мере своими своими ногами по по уверен тут еще никто не приходил. А требов будет извещать за документом. Пишем. А, Дякую.